Карельские шхеры, друзья, сами себя не посетят. Вот и я, ваш покорный слуга, решил выбраться к ним, так сказать, в гости. И вот каждый раз они удивляют меня своими глубокими текстурами и этими видами. Не знал, кстати, что здесь водятся крокодилы. Ну а после прогулки затопили баньку с дубовыми венчиками. Такой пар. Потом установил проектор, просто взял в аренду в Бери-Беру и устроили киновечер. Блин, ну прямо на природе, ну кайф, ну не кайф, ну кайф, ну скажи. А вам предлагаю полюбоваться напоследок вот таким закатом.